Принимаем эту квартиру уже второй раз. Первая приемка проходила, когда еще не было суровых холодов. У нашего эксперта были подозрения, что оконный блок установлен со значительными нарушениями и в зимнее время появится наледь. И из-за этого мы отказались принимать квартиру. По истечению 45-дневного срока и с наступлением российской зимы мы пришли на повторную приемку, и вот что мы увидели. На окнах появилась наледь, как мы и ожидали. Эксперты ДДУ Сити работают на благо собственников. Наша цель не просто принять квартиру, а убедиться, что она соответствует всем нормам и приспособлена для комфортного проживания. В нашем телеграм-канале мы подробно рассказываем про этапы нашей работы, взыскание компенсаций застройщика и отвечаем на часто задаваемые вопросы собственников. Переходите по ссылке в комментариях.